это еще вон классно. Да. Я не пойму, это отражается или это тоже кто-то бьет? Нет. Вот сейчас уже нет. За углом дома. Красиво. Они прям с дамбы, получается. Ага. На катере вот, наверное, прикольно. Вообще. Потому что на дамбе там все равно деревья, там вверх особо не Не, видно. они пускают их вот прям вот где подъем с дамбы на Чернавский мост. Они оттуда пускают. Там все кричат. Но вот эти классно смотреть, когда они на тебя падают. У тебя возможность с другого ракурса посмотреть.
прошлый раз они тоже такие были. Да. Новинка. Вот это что такое? Это звездочки. Вот, с палочкой. А, смайлики. Это смайлик. Да, точно, смайлики. Вверх ногами. Как получается. Ну, тоже прикольно.
Не, смотри, зато они как блестят. Ну там кто внизу стоит и Дождик. светло как них, да? Да, край какие они. Вообще не хочется. Да, вода хочется выпить. Класс. Надо покупать следующий для салюта. Выкатывать. Там и в том году тоже неплохо. Ну в этом году у нас сколько в Воронеже? 300? Какой-то юбилейный. Типа пермским городом он стал там 300 лет, по-моему, назад. Ну да, уже пошли. Всем понравилось.